Всем привет! Блядь, ну пиздец, это просто охуенная тема. Короче, вытащили катушки зажигания, бля, и вот такая хуйня была. Вот такие, блядь, охуительные наконечники. Ну вот этот более-менее поставили. Мотор заработал, но застучал еще сильнее. Ну и вот. Вот такая хрень у нас. Короче, все стучит. Давление померили. Давление, конечно, выровняло. Но давление 8 очков во всех цилиндрах. И набирает кое-как. Ну и стучит очень здорово. Ну и вот там натяжитель. Вылез, наверное, сантиметр с лишним. Сейчас вот я на щелчок дотянул его малеха. Но все равно он почему-то не срабатывает. Как бы вот такая фигня. Все это обратно. Да, печаль, конечно. Мотор сейчас заработал все 4 цилиндра, но вот он застучал. И сняли. При снятии клапанной крышки у нас оказались вот такие 6-сантиметровые болтики. Сорвали вот здесь и вот здесь. Ну, короче, блядь, это охуеть просто. Сейчас зазоры в клапанах еще померяем. И посмотрим, что еще наковыряется. Короче, взяли мы, вытащили, открутили, где фильтр VVTi должен стоять. Бля, его там нету. Сейчас попробовали проволочкой. Ну и цепка у нас видно, что новая. Вот черные метки. Вот метка и вот метка. Так как мотор сильно засранный, если бы цепку не поменяли, то она была бы тоже загаженная. Ну и вот крышка у нас. Моторчик у нас после капиталки, блядь. Ладно, будем дальше ковырять. Так, ну вот, дотянули натяжитель маленько. Сейчас цепка у нас болтается чутка. И сейчас соберем и посмотрим, как оно будет. Ну вот, все, дособирали. И слушаем внимательно. Просто охуеть. Вот это, блядь, да. Цепочки сейчас не слышно стало, но по ходу дела мастер профукал толкатели. Потому что сейчас вот я померил в нескольких клапанах. Некоторые затянутые, некоторые сильно большие зазоры. Так что всем пока.